Я вітаю всіх прихильників спорту на Дніпропетровському державному телеканалі. З вами черговий випуск програми Спорт Тиждень, я Дмитро Тимохін. Сьогодні будемо говорити про футбол, і що цікаво, не про Євро 2011 року. Про нього вже багато кажуть і багато що сказано. Сьогодні будемо говорити про наш регіональний футбол. Для цього студію ми запросили Миколу Семеновича колючого, віце-президента Федерації футболу Дніпропетровської області та члена Центральної ради професійної Футбольної ліги України та голову профспілкового комітету Дніпрозержинського Дніпровського металургійного комбінату все вірно я сказав. Так, Микола Семенович, Все так. Я вас вітаю у нас у студії. Дивись. У вас дійсно сьогодні можливо своє своєрідний дебют у мене в програмі. Ось і сьогодні будемо говорити безумовно про футбол, але спочатку про головну подію, на мій погляд. Спортивний клуб Дзержинка делегує на Олімпійські ігри. 10 спортсменов. Ну, на этот час 10 есть олимпийских лицензий. Это очень серьезный успех, как вы считаете? Ну, однозначно, эта цифра очень большая. Не только для области, но и для страны, для одного клуба. И мы с вами недавно встречались, я об этом уже говорил, что 10 спортсменов, которые будут представлять область и страну, от одного клуба – это очень и очень много. Притом, может быть, даже не 10, а завтра-послезавтра, наверное, к ним присоединится еще один человек, и того будет 11. Вот. Поэтому достижение клуба на лицо, и я думаю, мы будем достойно представлять область на данных Олимпийских играх в Лондоне. А завдяки чему такая такой успех? Это, ну, будет такая кропотливая работа? Серьезно? Конечно работала? же, конечно же, спортсмены сразу же, как и везде, не достигают э, своих результатов спортивных. Они идут всю свою жизнь для того, чтобы участвовать в соревнованиях, идут всю свою жизнь. Это тяжелейший труд для спортсмена, это очень тяжелый тяжелый труд, как и для тренера. Но для Зержинки это не новость, это не не первые спортсмены, потому что у нас изначально организована работа таким образом, что спортивная жизнь спортивного клуба «Зоржинки» подчинена э, трудящимся комбинатам. У нас проводится спартакиады на комбинате, у нас э, работает 16,5 тысяч человек на сегодняшний день, из них порядка пяти тысяч трудящихся комбината активно занимаются спортом. Это То есть это любите... цифра. Это да, цифра. это очень большая цифра. Более того, у нас участие в спартакиаде прописано в коллективном договоре нашего комбината, и победителям мы еще поощряем и деньгами и там другими моментами. Вот, поэтому у нас люди с большим желанием участвуют во всех соревнованиях. Их в соревнованиях им представлены и бассейны, и спортивные залы, и тренажерный зал. То есть все условия для этого есть. И есть инструктора спортивные. Поэтому из любительского спорта мы переходим вот в профессиональный. И надо отдать должное, вот на комбинате у нас не тормозится эта часть. Потому что, естественно, человек хочет большего, достичь большего. И когда он переш, переступил этого, эту грань любителя и перешел в профессионалы, конечно, Йому хочеться -таки, достичь результатів і результати на лісо. Участие в Олімпіаді ну, супер результат. А якщо 10-11 людей з одного предприятия, це дуже много. Ну, тут є такий дуже гарний симбіоз поєднання аматорського та професійного спорту. Спортивний клуб Зержинка. В її склад входить футбольний клуб Сталь Дніпро Зержинський виступає у другій лізі чемпіонату України з футболу Група Б. Хочу підвести підсумки все ж таки, минулого сезону, на ваш погляд, як команда виступила в цьому сезоні, чи шосте місце, чи це успіх, чи це невдача. Знаєте, якщо дивитися просто на турнірну таблицю, місце, і задати вопрос собі, це позитив чи це негатив. Якщо складі від того, що Цифра 6 в турнирной таблице, да, наверное, это негатив. Но если смотреть, что все-таки там три очка разницы от второго, кажется, от третьего места, то я не могу назвать негатив. И плюс сюда же есть ряд моментов, ряд факторов, которые повлияли опять-таки на расположение в турнирной таблице. Да, есть вопросы и к футбольному клубу, естественно, но очень много вопросов, За, за клубом. Спочатку давайте все ж таки по грі команді. Дуже е, велика ротація складу команди в цьому сезоні, не тільки в вашому клубі. Що це? Це е, реалії другої ліги. Ну, не треба удивлятися. Це все-таки втора ліга. Є перша ліга, є прем'єр-ліга, різні речі, коли прем'єр-ліга і втора ліга. И футболист, как и любой спортсмен, он всегда в поисках лучшего, в поисках играть выше в каком-то клубе. И любой спортсмен, без исключения, любой футболист всегда мечтает играть в команде не только в стране, а где-то попасть в известный клуб. При этом я хочу обратить ваше внимание, не каждый дает себе отчет, а могу ли я вот. Ну, хочу и все. Поэтому ротация футболистов очень высока только лишь потому, что футболисты хотят играть выше в клубах. Потому что там и заработная плата, отношения, и все остальное. Вот. Поля, ну, все, что необходимо для работы в футболе. Забігаючи трохи вперед, чи будут вылыки изменения в складе футбольного клуба Сталь? Я имею на увазі, гравців ось у вас игровцы 8 летние межсезонье. Да, естественно, будут у нас, потому что часть игроков уходит. Мы в этом году делаем ставку, в этом сезоне делаем ставку, будем делать ставку на молодежь. Мы привлекаем молодых футболистов, в частности, там у нас будет пополнение 4 футболиста с, со второй команды футбольного клуба Сталь. Вообще, вообще наша мечта в футбольном клубе, чтобы в нашей команде играли все горожане или как минимум все из Днепропетровской области. Это наша, это наша мечта. К сожалению, пока она не получается. В силу разных, опять-таки, причин. Сегодня четыре человека, как я сказал, вот футбольного клуба «Сталь», второй команды будут, будут тренироваться и будем готовить их для нашей команды. Взагалі, какие цели и задачи футбольного клуба «Сталь»? Не только на цей сезон, на новом сезоне, а взагалі? Знаете, перед сезоном Порой слышишь эти, постоянно слышишь этот вопрос, а какие задачи у клуба? Вот, вот спортсмен, футболист спрашивает, а какие задачи у клуба? Если я скажу, что задач нет, что футболист может играть на ничью, на поражение, он должен играть на победу. Вот задача играть все время, вырабатывать в себе там, чувство победителя, играть на победу независимо в какой лиге ты находишь, и есть задачи какие-то в какую-то лигу, ты пришел в команду, ты должен играть на победу. Поэтому я считаю, это не совсем правильный вопрос для любой лиги. Какие-то задачи. Есть, вот, есть у вас задача. Задача у футболиста одна. Выигрывать, играть и выигрывать. Ну, у каждого клуба тоже есть разные задания, так? Ну, может, возможно, это ранг выше. Ну, неужели у клуба есть какие-то задания вот, остаться где-то в середине турнирной таблицы, правильно? Ну, то есть любой тренер выводит команду на любую иг игру и говорит, здесь вы должны, здесь вы должны. однозначно мы должны играть на победу. Ну, когда чувствуешь, конечно, что ты слабее противника, соперника, тогда тренер, наверное, там ставит задачу как минимум на ничью. Но ни один тренер нигде и никогда я никому не поверю, что будет ставить задачу на поражение. Косимен, мені здається, що от, е, теж одне з головних завдань будь-якої команди, яка виступає у сневеличкому місті, така як Дніпродержинськ, можливо, трохи більше, трохи менше, це ж таки теж головне завдання все ж таки приєднати молодь до спорту, до футболу, щоб вона ходила все таки, на стадіон, на спортивні об'єкти. Так чи ні? Ви знаєте, ну ні вброви в глаз, як говориться. Ну, во-первых, от якщо ми візьмемо наш клуб, я можу одразу сказати, це не бізнес-проєкт. это у нас не есть бизнес-проект. И мы не продаем, не покупаем, не зарабатываем, мы не складываем экономику с торговли там, в спорте. У нас градообразующее предприятие. И мы понимаем, это давно политика, это политика нашего предприятия. И мы понимаем, что жители города в итоге молодое Молодая часть этого города в итоге в том числе пойдет работать на комбинат. Поэтому нам не безразлично, откуда человек пойдет на рабочую смену. То ли это будет пивной бар, то ли это будет футбольное поле, то ли это будет спортивный зал. Поэтому мы и хотели бы, и делаем это, чтобы на стадион ходили и считали, и видели кумиров этих футболистов, которые играют в нашей команде, чтобы ходили абсолютно все на этот стадион. І смотрели, і брали примір з цих футболістів, молодіж, які в ітоді потом, дійсно не всі будуть всю життя спортсменами, підуть працювати на наш комбинат. Згадуючи минулий сезон, він був дуже складним для Дніпрожинської сталі і дуже складним у плані суддівства у першій половині. Я маю на увазі другу половину 2011 року. В чому була різниця все ж таки, між суддівством тоді і ось у весняній частині? Я хочу сказать, вы готовились к передаче основательно, потому что вы такие... Я из, не я просто знаю статистику и знаю футбольный район. Да, вы знаете, вот вы очень, очень так точно и тонко замечаете, что судейство вообще это вопрос тот, который, знаете, он беспокоит всех. Но если команда готовится, тренируется, тренера работают, не спят ночами, там, они много занимаются с этой командой, выходят играть и вдруг приезжает бригада там три человека и они за тебя решают абсолютно все то есть команды могут быть равные могут быть и сильнее команда но судьи способны сделать так как они считают нужным и это волнует и возмущает так не должно быть поэтому мы, если вы имеете в виду это, мы всегда возмущались и будем возмущаться против, как говорят сегодня принято говорить, судья ошибается, судья имеет право на ошибку. Да, имеет право на ошибку, но если судья ошибается в обе стороны, а если судья ошибается в одну сторону постоянно, это уже не есть ошибка. Это, наверное, вещи надо называть своими именами. Это, это предвзятость судейства. Мы этого боимся. Тобто це проблема, ну, на ваш погляд, це ж таки, взагалі в рівня Другої ліги чемпіонату України з футболу. Я чому, я чому це запитую? Ось, все ж таки, багато прихильників футболу і спеціалістів знають, що ви все ж таки були першим віцепрезидентом професійної футбольної ліги. І ви дуже так резонансно пішли з цієї посади. хлопнувши дворима, можно так сказать навіть, вот, и не, не, не захотели працювати с президентом профессиональной футбольной лиги господином Бальчесом. паном Бальчесом. Да, это так, вы знаете, когда... Чему, так, чему, да. запытание мое. Вы знаете, вот самый, вот самый основной вопрос и больной для любой команды, без исключения в какой бы лиге она ни была, выходит команда на поле выяснять отношения между собой в спортивной, честной игре, судьи не должны мешать. Они должны просто вести процесс, контролировать и судить так, как есть на самом деле. Но они не должны кому-то помогать и предвзято к кому-то относиться. Это самое основное, что сегодня мешает футболу. И когда мы слышим, что кто-то долго наводить порядок, а не мы, знаете, когда приглашают одного иностранца и говорят, что вот иностранец разберется. Позвольте, вся страна, которая любит футбол, дураки, один, который приехал иностранец, он один умный, при этом я не умоляю достоинств иностранцев, я имею в виду Калину. Да, в прошлом интересный судья, хороший судья, и смотрели, нам нравилось, как он судил. Но, знаете, я всегда говорил, что и тот же судья, если ты был судьей, это не значит, что ты потом в будущем будешь хорошим организатором, как и футболист. Футболист – хороший футболист, и потом он не обязательно должен быть хорошим тренером. А что касается вот футбола, и когда говорят, вот там, эти разбираются, эти не разбираются, давайте зададим себе вопрос. Вообще, что такое футбол? Это игра. Футбол – это игра, как и все остальное. И мы любим эту игру. И более того, даже любую игру, когда мы занимаемся с детьми, то ли это самый маленький возраст, то ли это средний, то ли это старший возраст, когда мы покупаем с вами игру, открываем коробку, сверху лежит что? Правила игры. Правила для всех одинаковы. Но почему эти правила кто-то может трактовать вот так, таким образом, там, в виде пенальти, да, там назначаются пенальти, а в другой игре не назначаются пенальти. И это касается всех, как премьер-лиги, так и первой лиги, так и второй лиги. Ну, можно сгадать, все таки, в минулому сезоне очень было много таких резонансных матчей, скандалов. Ну, Щось, що мені згадується на перший погляд, це безумовно матч у першій лізі між командою Севастополь та Металург Запоріжжя. Та скандал команди, з якою ви грали, і теж були проблеми з суддістами у першому колі. І на що я пам'ятаю, це авангард і з Миколаєвом за перехідний матч за вихід у першу лігу. Що ви можете, як можете проконтувати Ось. Все скандалы, ну, можно коротко. Да, вы знаете, ну вот это результат того, Севастополь и Запорожье – это результат того, о чем мы с вами говорили. То есть команды должны выходить и выяснять между собой честно на футбольном поле, и арбитры не должны вмешиваться в эти выяснения, они должны, то есть все как есть, как мы говорим по закону, по правилам отсудить, чтобы победил сильнейший. Но то, что мы видели в Севастополе, конечно. Конечно, это ужас. Более того, если вы внимательно, а вы внимательно, я же понимаю, смотрите за футболом и высказывания того же Коломойского, когда он говорит, что там в первой лиге что происходит, а во второй лиге там уже вообще водное поло, да, уже начинаем играть, так он, он правильно говорит. Это то, что вы увидели в первой лиге, вы посмотрите, что в отдельных случаях во второй лиге. Хотя, надо отдать должное во втором круге, вот, во всяком случае с участием нашей команды, судейство прошло отменно. То есть, оказывается, мы умеем судить, если ты возмущаешься, и ты высказываешь в адрес там, судейского корпуса там, свои претензии, то за такой короткий период происходит изменения. При этом, я хочу сказать, у нас много хороших судей, много порядочных судей, которые умеют судить. И вот второй круг с участием нашей команды. Оно ну, расставило все на место, то есть судить у нас могут и более-менее нормально. Микола нас что требует делать, чтобы этого не было? Что по авангарду, по авангарду, да, так, по авангарду. Да, я извиняюсь, по авангарду, ну, там вы слышали заявление тренера Николаева, и надо дать догнать этому человеку, что он не, не побоялся, там, Смелое заявление такое, что там, вы разбирается его комиссия. комиссия. Была спроба и все ну, таки... К сожалению, Коль заявил, значит, какое-то какое место имеет быть. Вот по второй лиге я хотел бы обратить ваше внимание. Вы знаете, когда начинается первенство, чемпионат, то уже в начале идут разговоры, что какая команда может выйти в первую лигу. И вы, как статистик, вы можете посмотреть на протяжении первенства. Обратите внимание, что команда, которая выходит, к сожалению, но это факт, это факт, это цифры, в лигу постоянно бьет какая-то команда пенальти. Вот и этот раз, да, там ряд команд били, и тот же «Авангард» пробивал там, порядка 9 раз пенальти, там, благодаря которым э, выиграл... то есть у всех команд наибольшая кількість пробития одинсиметровых ударов, так? 7, вы, э, 8, 9, там, там, 21, 24, 27, да вы хоть Барселону ставьте в начале, но можно догнать лидера. Вот вам ответ. Миколаич, а что требуется, работать, чтобы этого не было? Вот, поэтому собственно и произошел скандал, знаете. Надо радикально подойти к этой ситуации. Все можно изменить. Однозначно можно изменить очень, очень резко в один день и вплоть до того, что комиссия должна работать при профессиональной футбольной лиге, и жестко с судьями разговаривать, и жестко с клубами. Всегда говорят, знаете, вот когда такие моменты спорные, что, мол, судья плохо отсудил, а вторая команда есть, говорит, а вы не давайте, да, можно слышать, а вы не давайте, и судьи не будут ошибаться. Стоп, давайте мы остановимся. Представим, что есть одна команда, один клуб, который дает, есть судья, который берет, ну, к примеру, к примеру, но если третья сторона это команда вторая которая и не дает и не берет что делать ей кто ее интересы будет защищать вот об этих командах мы и должны говорить в Италии никто не боится да там поднялся скандал такой там Нормально, скандалы достаточно э, часто бывают да. там не навели порядок у нас наводят Ну добре, залишимо цю тему. Звернемося знову до футбольної команди Сталь Все ж таки, зовсім скоро початок нового сезону. Вже, ви знаєте формат змагань і коли він стартує? Да, да. 14 іюля то ли 12, то ли 13 команд. Спочатку игра будет проведена в два круги. А після нового року перша шестерка будет играть два круга між собою. Я і, і вторая шістьорка. Ті команди, які ниже, опять таки будуть грати між собою. І часть буде команд, дві команди будуть виходять, вилітати з второї ліги, і будуть аматори. Їх тобто більше, більше кількість матчів, і це цікаво для вболівальників, які ходять на стадіон, так? Да, да. Ось саме для вболівальників і для нас з вами зараз побачимо найцікавіше фрагменти весняної частини Дніпродзержинської сталі, яка виступала у себе вдома на стадіоні Металург, а потім продовжимо нашу бесіду. Ми продовжуємо нашу програму, продовжуємо нашу бесіду з Миколою Колючим. Микола Семенович. Багато вболівальників запитують про те, чи будуть продовжуватися телетрансляції домашніх матчів футбольного клубу. Сталь наша телекомпанія та разом з вами показувала ці матчі, робили трансляції. Ось вболівальники цікавляться, чи буде це продовження. Вы, знали, вы знаете, мы с вами когда начинали пробовать, и мы говорили, думали, там, как болельщикам понравится или нет, надо отдать долго болельщикам очень нравится, и, и ну, как правило, удобное время. Поэтому, если нравится болельщики, болельщику, футбол для людей, для болельщиков, поэтому будем делать, продолжать, и первый и второй круг мы будем транслировать. Ну, а що стосується ось, все ж таки, цілі і завдань, я знову запитую ці запитання дніпро команди на першу частину чемпіонату. Ну, безумовно, ну, може, банальна моя фраза буде, але все ж таки потрапити все ж таки, на лідируючі позиції у першу шестірку команд, так? Я можу вам сказати однозначно, що на кожну ігру ми будемо виходити для того, щоб побігати. Це я вам гарантую. И еще одно запитание. Вот Виктор Маслов, главный тренер команды, он не остается пока еще працювать. И да, так, да. вы довольны его работой, как тренера? Можно сказать, отверто. Вы знаете, да, если бы не были мы довольны, вот и президент футбольного клуба, и руководство, там часть, которая занимается с командой, мы бы, конечно, в таких случаях, если недовольны, руководители клуба расстаются с тренером. При этом это нормальное явление. Сегодня, сегодня мы устраиваем это. Вид кого, от игроков команды, вы ожидаете какого-то прорыва в этом сезоне? Вы знаете, ну футбол, футбол это коллективная игра, и э, брать отдельно каждого игрока и говорить, что он там прибавит и поведет за собой, я не я не могу этого сказать на сегодняшний день. Да, у нас есть лидеры, но это будет неправильно, если во-первых об этом буду говорить я, а не тренер, а, во-вторых ну, Скажет ли тренер об этом? Наверное, это тоже он не сделает, потому как, ну, думаю, никто из тренеров этого делать не будет. Поэтому лидерские качества должны прививаться абсолютно всем игрокам без исключения, и коллектив должен быть единым, тогда тогда можно чего-то достигать. Не можем не запытаться, с примера Шутова, который отрабатывал травму тяжелую, как он вообще восстанавливается или нет? кстати, это в дополнение нашего разговора, когда травмировали Шутова, да, там прямой ногой, и тот судья, который судил, как сказал господин Калина, он его судить никогда не будет. Это, кстати, у подтверждения. Но судья на тот момент ведь даже не остановил игру. Ведь даже не остановил игру. И человек получил двойной перелом, открытый перелом, со смещением, то есть ужас. Не дай бог, чтобы такое с кем-то происходило, независимо ни от кого. Есть нет, нет, шанс, что я все-таки буду Есть, рат... мы его лечим. На сегодняшний день он продолжает лечиться. И мы надеемся, что осенью он появится. Не знаю, коли, але осінь він з'явиться в составі команди. Я думаю, що не тільки ви, я, всі прихильники футболу, бажають виздоровлення, повного, повноцінного, і все ж таки, щоб він продовжив повноцінно свою футбольну кар'єру. Спасибо, я вам ну, передам. Що... Я думаю, він сам побачить нашу передачу. Ну що ж, будемо очікувати старту. Вже нового чемпіонату у другій лізі групі Б, де виступає Дніпроджинська сталь. А зараз будемо дивитись матчі Євро, вболювати за наших, безумовно. Ну і потім вже після закінчення єврофоруму футбольного в Україні та Польщі будемо вже очікувати новий футбольний чемпіонат. З вами був Дмитро Тимохін та. Мій гість сьогодні, Микола Семенович Колючий, віце-президент Федерації футболу Дніпропетровської області, член Центральної ради Проф... професіональної футбольної ліги України та голова профспілкового комітету Дніпроджинського Дніпровського металургійного комбінату. Дякую за те, що прийшли до нас до студії і е, цілком відверто поспілкувалися з нами на тему футболу. О, спасибо, шановні прихильники спорту. Програма спорт тиждень. Ви побачите наступної п'ятниці. А я з вами прощаюсь. Всього найкращого. Хай щастить.